Здравствуйте! Как прекрасно снова видеть вас, а наши эксперты готовы рассказать все самое интересное. Храп любимого человека делает ваши ночи невыносимыми. Вы уже готовы надеть ему прищепку, а себе наушники, лишь бы не слышать этого храпа. Но прямо сейчас наши эксперты расскажут, как решить эту проблему раз и навсегда. Здравствуйте, мои уважаемые эксперты. Ну вот мы собрались поговорить о храпе. Угадайте, кто из нас храпит? Правильно, я. Игорь Мисевич. Не знаю, насколько громко и часто я это делаю, потому что не всегда мне об этом говорят, но благодарна и Игорю Мисевичу, который решил рассказать о своей проблеме, и, конечно, прекрасному невропатологу, замечательному специалисту Татьяне Майковой, которая уже неоднократно нас выручала в самых сложных ситуациях. Прямо сейчас мы протестируем 3 средства от храпа, которые предлагают в интернете, и разберемся, насколько соответствуют действительности рекламные обещания. И уже через 20 минут вы точно будете знать, как навсегда распрощаться з проблемою храпа. Хропіння або ронхопатія – захворювання, яке з'явилося одночасно з появою людства. Раніше воно вважалося невід'ємною ознакою богатирського здоров'я, і проблемою хропіння не переймалися. Але нині Всесвітня організація охорони здоров'я застерігає. Хропіння – серйозна патологія, яка може вкоротити життя людини на 15-20 років. Адже за даними лабораторії сну, кожна 5-та людина на землі хворіє на цю недугу, яка робить її неуважною, дратівливою, виснаженою та навіть провокує провали в пам'яті та галюцинації. До речі, хропіння частенько стає причиною розлучень, кажуть психологи. Яскравий приклад хропуна – прем'єр-міністр Уїнстон Черчилль. Він настільки гучно хропів, що дружина вимушена була спати в окремій кімнаті та ще й зі звукоізоляцією. Існує стереотип, що жінки страждають на хропіння рідше за чоловіків. Насправді ж, хропіння однаково часто допікає представникам обох статей. Проте чоловіки починають хропіти у більш ранньому віці. Останнім часом з'явилося чимало апаратів, які обіцяють позбутися хропіння та полегшити життя як хропунів, так і їх рідних. Ми знайшли в інтернеті 3 найпопулярніші пристрої, які обіцяють позбавити від хропіння. Придбали ці апарати і просто зараз все перевіримо, аби ви не витрачали грошей. Храп – это действительно очень актуальная тема. Я слышала храп и рядом с собой, и даже за стеной, как соседи храпели очень громко. Можно только посочувствовать и вам, и тем людям, которые храпят, потому что храп может быть причиной и личных трагедий, и очень больших неприятностей со здоровьем, что я бы назвала среди очень важных факторов, которые влияют тому, что человек храпит. Первое – это неправильная организация ночного сна. Второе – это нарушение состояния мышц и слизистой рта, когда у человека есть какие-то нарушения обмена веществ. Также такие нарушения обмена веществ, как ожирение, являются очень большим провоцирующим фактором для возникновения храпа. Храп может быть разной интенсивности, и от интенсивности храпа зависит тот вред, который наносит организму. Иногда это заканчивается летальным исходом. Об этом мы обязательно поговорим чуть позже. Мы как-то разговаривали с Игорем, и он мне признался, что для него храп – это проблема. Так, ця проблема у мене є. Про неї мені говорили мої рідні, а потім моя жінка говорила про це. Развелся не из-за храпа? Ні. Це зовсім друга тема була. Но один мій знайомий недавно розвівся, і якраз проблема була храп. Постійно його дружина не висипалася. В неї відповідальна робота. Їй потрібно бути здоровою, свіжою головою. Но ніколи це не вийшло, тому що храп був настільки сильний, вона і до мами уїхала. Потім вони розвелися. А почему, Игорь, сейчас это стало настолько актуально? Ты часом не жениться собрался? Надя, якщо я зберусь женитися, то ти знаєш, ти перша про це узнаєш. З Обуховським я працював на щоденниках схуднення. Постройнел. Тепер вирішив збавитися від цієї проблеми. Игорь, кто-нибудь тебе говорил, какой у тебя уровень храпа? Ну, є таке поняття «ти хропив як паровоз». Храп разделяют по громкости на несколько стадий. Их существует 3. Это доброкачественный храп, патологический храп и громкий патологический храп, совсем плохой храп. А доброкачественный – это хороший? Доброкачественный – это такой храп, который не считается опасным. Сила звука при таком храпе 40-45 децибел. Это примерно тон разговорной речи, допустимая норма, которая не проявляется большим дискомфортом для окружающих. Доброкачественное говорит о том, что этот храп имеет неопасные последствия. В случае его изменения нужно обязательно обратиться к врачу. А патологический храп? Это уже более серьезная штука. Сила звука достигает 60-95 децибел. Это примерно шум поезда, это езда мотоцикла.
Опасен он тем, что при таком храпе уже начинают появляться кратковременные остановки дыхания. Он может привести к нарушению сна и к неправильному кислородному обеспечению тканей. Я тогда боюсь уже представить, что такое громкий патологический храп. Вот громкий патологический храп, сила храпа такого составляет 90-100 децибел. Это поезд метро, это гудок автомобиля. Это же оглохнуть можно. Спать при этом крепко вы не Невозможно. будете точно. Он может появляться уже каждую ночь, и вот эти остановки сна случаются очень часто. Те изменения, которые вызывают такой храп в организме, могут привести к инфаркту, инсульту, психическим заболеваниям, нарушениям обмена веществ, даже к онкологии. Игорь собирается приобрести клипсу, производители которой обещают, что если ею пользоваться регулярно, то храпа вообще не будет. Помимо клипсы появилось множество средств от храпа. Вот я и решила разобраться в этой теме и выбрала 3 средства от храпа, которые нам предлагают интернет-магазины. Это браслет, соска и клипса. На форумах есть множество комментариев. Игорь собирался протестировать клипсу. Об этом мы обязательно поговорим чуть позже. А мені завжди було цікаво, що відбувається в організмі під час хропіння. Храп вообще – это звук, который возникает при прохождении воздуха через носоглотку. Только в определенной стадии сна. Когда мышцы имеют определенную степень расслабления, может возникнуть вибрация небной перегородки и язычка. Сам храп говорит о том, что у нас есть неправильно организованный сон. А у нас с вами есть возможность наглядно увидеть этот процесс. С помощью вот таких трубочек? Да. Игорь, бери, похрапим с тобой. Нашим гостям мы тоже раздали такие вот трубочки. И сейчас будем вместе пробовать. Сначала мы эту трубочку пытаемся наполнить воздухом и слушаем, какой получается звук. А теперь для того, чтобы понять, что происходит при храпе, мы должны помять окончание нашей трубки, вот эта бумажная. Трубка – это наша ротовая полость, а вот эта вот желтая бумага – это именно небная занавеска и язычок. Что-то дряблое стало. Вот теперь попробуем посмотреть, как себя ведут мышцы, когда они ослабевают. Достаточно, спасибо большое. Цыц! Такое же происходит у нас внутри организма, когда люди храпят. Для того, чтобы избавиться от храпа, нужно сделать все для того, чтобы внутренние мышцы были в состоянии правильного тонуса. Давайте приступим к осмотру средств. Предлагаю начать с браслета. Откроем коробочку. Стоимость браслета от 180 гривен и выше. Сумма не очень большая. Люди, которые храпят постоянно, не могут от этого заснуть, чувствуют дискомфорт или не имеют личного счастья, готовы, конечно, заплатить 180 гривен, чтобы, наконец, обеспечить себе спокойный сон. В комплект входят устройство, эластичный ремешок, батарейка, гель и инструкция. Давайте почитаем. Инструкция по устройству оформлена на английском языке. На русском языке есть только краткий перевод информации, где указано название. И звучит это так. Инфракрасное интеллектуальное устройство для уменьшения храпа. Дальше идет описание. Устройство оснащено специальным биосенсором с логическим управлением интегральной схемы. Когда устройство обнаруживает храп, автоматически посылает нежные электрические импульсы, которые стимулируют нервы на коже храпящего. Мозг воспринимает стимуляцию нервов и заставляет храпящего поменять позу, в результате чего уменьшается храп. В инструкции обязательно должны быть указания, какие заболевания являются противопоказанными для приборов, которые воздействуют электрическим током. Это могут быть заболевания сердечно-сосудистой, нервной системы, кожи. Здесь в инструкции Нет. никаких указаний нет. А когда же будет результат? В инструкции относительно результата нет никаких уточнений. Но на коробке есть вот такая вот диаграмма. Здесь представлена своеобразная шкала силы храпа и указан график, согласно которому после 8 недель использования этого браслета интенсивность храпа уменьшается до отметки 1. Кто придумал эту шкалу, насколько она соответствует действительности и что такое интенсивность храпа 1, никаких объяснений. Но тем временем Игорь Мисевич уже надел браслет. Ну как, тебе удобно? Виглядає воно як маленьке радіо. Или такие большие часы, которые еще называют банки. Ну, я думаю, це удобно. Дійсно, хтось має тебе ударити, а тут тебе часи по руці, і ти раз перевернувся. Для проверки эффективности браслета от храпа мы провели ряд экспериментов. Наша зрительница Татьяна хотела купить этот прибор. И мы предложили ей перед покупкой бесплатно протестировать браслет. У нашей зрительницы Татьяны нет противопоказаний по состоянию здоровья. Поэтому можно не бояться использовать этот браслет. Давайте посмотрим, как Татьяна тестировала его. Тетяні 35.
І навіть уявити складно, що молода жінка може хропіти, немов чоловік на підпитку. Мои домашние очень жалуются, когда я храплю. Жалуются в основном дочкам. Говорят, что мама, ну почему же ты такая хорошая, так плохо делаешь? У нас возникают конфликты, потому что нарушается у ребенка сон. В летний период я ее сейчас отправила на дачу. Она там отдыхает и от мамы, спокойно спит. А я хочу приложить максимум усилий, чтобы к возвращению дочки у нас уладилась эта проблема. Храп ушел. Отож Тетяна радо погоджується взяти участь в експерименті. Аби зрозуміти, чи зміниться гучність хропіння, ми вирішили зафіксувати звук до початку використання браслету. Тетяна повинна, як вказано на упаковці, впродовж 8 тижнів одягати диво-браслет перед сном. За умовами експерименту жінка встановлює камеру в себе в кімнаті. Таким чином, ми постійно фіксуватимемо будь-які зміни під час сну і дізнаємося, чи дійсно браслет допоможе позбутися недокучливого хропіння. Когда я легла спать, все было нормально. Ну, до поры до времени. Во время сна я стала ощущать, что у меня что-то неудобное на руке. Я спала и постоянно просыпалась от него. Защелка не очень надежная, она иногда даже отскакивала, и аппарат слетал. Тревожный сон начался. Я не спала, а просто-напросто себя контролировала во время сна. Проте одна особлива ніч запам'яталася нашій героїні на все життя. Я легла спать, погода поменялась за ночь, начался гром, очень сильный причем, и аппарат начал сразу же реагировать на этот звук. Меня начало бить током, и я спросонья сразу не среагировала, не подумала, что это такое происходит, но было страшно. Сила тока была очень интенсивна и просто сумасшедшая. Я не могла потом вообще долго уснуть. Я решила уже пожертвовать своим экспериментом и лежала до утра уже без аппарата. В следующей ночи я, конечно, засыпала и думала, боже, хоть бы не было грозы опять. Після закінчення експерименту знову фіксуємо гучність звуку і виявляється, що ніяких змін не відбулося. Тетяна була обурена результатом. Я этим аппаратом недовольна абсолютно и покупать его не собираюсь. Тетяні наш експерт запропонував ефективні вправи, які вже допомогли вирішити проблему хропіння мільйонам людей. Їх можна робити, не виходячи з дому, а головне – безкоштовно. Про них ви дізнаєтесь зовсім скоро. Из увиденного стало понятно, что когда человек расслабляется, засыпает, начинает в какой-то момент храпеть, раз – и получает, как написано, нежный электрический импульс. Мы обратились к экспертам, которые разрабатывают медицинскую аппаратуру на приборостроительном факультете Киевского политехнического института. Вот что они сказали. Давайте посмотрим. В этом устройстве расположен микрофончик и системка, которая срабатывает на третий звуковой сигнал. Когда я решила попробовать на себе из любопытства, тот импульс, который приходит на кожу, очень неприятен. Никогда не бывает ничего безвредного из внешних физических полей, которые попадают в организм человека. Нужно очень осторожно к таким вопросам подходить. Нет нигде сведений об изготовителе. Есть какая-то непонятная инструкция. Нет сведений о том, что это устройство прошло какую-либо сертификацию через Министерство здравоохранения Украины, а это есть обязательное условие. Це не дуже приємно, коли тебе б'є током вночі у вісні, тому що ти спиш. Я представляю, який це ток має бути, щоб тебе розбудити. Мозг приходит в состояние большей активности. Какие последствия? Человек не спит. К чему это приводит? К каким-то психоэмоциональным нарушениям. Утрате концентрации внимания на следующий день, нарушению памяти, рассеянности. А как максимум это невротические проявления, депрессивные проявления, сосудистые кризы. Это может привести к инфаркту, к инсульту. Таким образом, мы понимаем, что причины храпа с помощью этого браслета устранить невозможно. К тому же он может нанести непоправимый вред здоровью.
Переходим к следующему прибору, который по обещаниям производителей устраняет храп. Это соска. Передай, пожалуйста, Игорь. Цена такого устройства 215 гривен. Посмотрите, даже вот в такой упаковочке, как будто подарочная. Это устройство действительно напоминает соску. Также в комплект входит шнурок и фиксатор для того, чтобы удерживать это устройство во рту. К устройству прилагается инструкция по применению на русском языке. В результате применения устройства нормализуется дыхание ночью, обеспечивается спокойный и здоровый сон, предупреждается и устраняется храп, остановки дыхания, скрежет зубами во сне, предотвращаются скачки давления ночью и снижается риск развития сердечно-сосудистых осложнений. Но это вообще... Мы нашли человека, который собирался купить это устройство и предложили перед покупкой протестировать соску. Андрею знакома проблема храпа, ведь его девушка постоянно ругается с ним из-за этого. Наш герой понял, что нужно срочно избавляться от храпа, чтобы ее впечатлить и доказать, что он готов ради любимой на все. И вы даже не представляете, что пришлось пережить Андрею за это время. Это обязательно нужно посмотреть. Давайте. Хропіння просто знищує особисте життя 47-річного Андрія, в якого через цей неприємний звук постійні сварки з коханою. Когда жил один, то не замечал. А сейчас девушка моя, с которой я теперь живу, она очень жалуется. И это уже переросло в большую проблему. Ой, очень ужасно он храпит. Это просто невыносимо. Я себя на утро чувствую очень невыспавшейся, разбитой, сонной хожу целый день. Родители сказали, как ты будешь дальше так не высыпаться? Подумай, может, как дальше с ним в будущем жить. Щоб врятувати свої стосунки, Андрій охоче погоджується на участь в експерименті. Для перевірки ефективності пристрою фіксуємо гучність звуку хропіння, яка була в героя на початку, і порівняємо, чи зміниться вона після використання соски. Андрій щовечора перед сном має вставляти соску від храпу до рота та спати з нею впродовж 15 діб. Ми дали Андрію камеру, яку він встановив у своїй кімнаті, щоб мати змогу перевірити ефективність цього приладу під час сну. Проте вже після першої ночі чоловіка почали мучити сумніви, чи варто йому продовжувати експеримент, адже прилад викликав чималий дискомфорт під час сну. Он мешает во рту, потому что, все-таки народный предмет, всю ночь ворочаешься, беспокоишься. То есть постоянно надо о ней думать, чтобы не прокусить, не перекусить. Вот ради девушки, ради того, что, может быть, какой-то все-таки будет результат, я, конечно же, согласился и продолжал этот эксперимент. Минуло 2 тижні, от тільки результати експерименту невтішні. Фигня, реально. Все эти 2 недели бессонная ночь. Мне очень приятно, что он ради меня использовал это устройство. Много потеряли время, надеялись, что будет результат, но результата так и не было. Осталось только разочарование. Покупать этот прибор я бы не советовал. Андрій вже отримав ефективні вправи, які допоможуть вирішити проблему хропіння. Незабаром ви також дізнаєтесь про них. Молодець. Заради дівчини піти на такий поступок. Если бы все дело было только в том, что человек выглядит смешно и нелепо с такой соской, и все ограничилось бы насмешками со стороны любимой, для которой старался Андрей, но это оказалось неэффективным, а, возможно, еще и опасным. Сейчас у нас есть возможность выслушать мнение специалистов Киевского политехнического института по поводу эффективности и действенности соски, предназначенной для предотвращения храпа. Опасность несет в себе материал. С виду напоминает медицинский силикон. Здесь нет каких-то красителей, он достаточно прозрачный. Но это только визуально. Здесь должен быть технический паспорт обязательно. Должен быть документ, в котором сказано, что это за материал. И прошел ли он токсикологическую экспертизу. Эта соска просто никак не может влиять на причины храпа. Если у человека есть какой-то отек носа, и эта соска, присутствуя во рту, может перекрыть доступ воздуха, то человек может задохнуться. А те обещания, которые даются в инструкции, что эта соска может нормализовать давление, предотвратить обострение сердечно-сосудистых заболеваний. Никакой ученый не придумает объяснение этому факту. Для многих людей это искушение – приобрести прибор, который навсегда избавит от храпа. С 2 такими приборами мы уже разобрались.
разобрались. Это браслет и соска. Наконец добрались и до самого оригинального устройства, которое заинтересовало Игоря. Это маленькая клипса, которую можно найти по цене от 60 гривен и выше. Она имеет небольшие магниты, которые, по словам производителей, оказывают стимулирующее действие на мышцы гортани. К сожалению, какой-либо инструкции к этому устройству не прилагается. Игорь протестировал ее на себе. Согласно информации, размещенной в интернете по данному устройству, сказано, что оно подходит практически всем. И противопоказано только беременных, людям при наличии кардиостимуляторов или иных приборов в организме. Поэтому Игорь не имеет противопоказаний и сразу же приступил к эксперименту. Я предлагаю посмотреть, как проходили ночи, когда клипса была в носу. А Игорь будет комментировать свои ощущения от использования. Надя, я тобі скажу, це був кошмар. Бачите, яка вона маленька. В носі вона виглядає, як колись в колгоспах були бички, і їм ставили, щоб вони не норовили, дуже нікого не били. А спати з ним – це одна каторга. Игорь, а сколько ты ее носил? Я пробував його 2 неділі, я хотів вже добути до кінця. Получається, тобі завжди щось мішає в носі. В голові якраз мозок туди думає, не дай Бог вона зірветься, і ти її вдихнеш в себе. Воно мене лускутало, я перевертався. Я рано просипався, відчуття було таке, як мене поїзд переїхав, така маленька безобідна штучка, а стільки проблем. Как будто кто-то всю ночь у тебя в носу ковырялся. 2 пальцами. 2 отак ремонт заніс і отак тряс. Чтобы проверить качество материала, из которого сделана вот такая клипса, мы обратились к специалистам Киевского политехнического института. Непонятно, что за материал. Я не вижу, чтобы они где-то декларировали, из чего они делают. Остается только надеяться на то, что такой материал не токсичен. Конечно, здесь должны были быть указаны сроки возможной эксплуатации при употреблении каждый день, раз в неделю. Вот я сейчас на мизинчик поставила, уже какие-то неприятные у меня ощущения есть. А если представить себе, что это будет в носу, там же тоненькая совсем перегородка. Итак, о лечебных свойствах речи не идет. Но может ли она навредить, эта клипса? Постоянное давление на нежные ткани и слизистые носа может вызвать трофические изменения. Людям с затрудненным носовым дыханием она может вообще нарушить процесс поступления кислорода в организм. Стимулировать какие-то точки в носу, которые будут изменять мышечный тонус, она не может, потому что таких точек в носу нет. Я надію, що є якісь другі методи, якими можна позбавитись від цієї хвороби. По результатам тестов, которые мы провели, все 3 прибора, предназначенные производителем для борьбы с храпом, не сработали. Нам необходимо разобраться, как же все-таки с храпом бороться эффективно. Таня, пожалуйста, помоги. Я бы рекомендовала для этого специальные упражнения, которые повлияют на сам аппарат носоглотки. Сегодня несложную йоговскую зарядку, направленную именно на решение этой проблемы, нам покажет наш эксперт Юлия Иванцова. Юля, добро пожаловать. Здравствуйте. Здравствуйте. Юлія Іванцова – інструктор з йоги з освітою лікаря, що вже понад 10 років допомагає іншим здобувати ідеальну фігуру та самопочуття. Часто до Юлії звертаються люди з проблемою хропіння. І навіть з цим складним завданням наш експерт впоралася. Вона розробила комплекс ефективних вправ з йоги, які за місяць допомагають позбутися хропіння. Юлечка, не храпите? Нет. Расскажи, пожалуйста, об этом комплексе, насколько он эффективен и как быстро будут результаты. Комплекс простой, и через месяц вы будете иметь первые результаты. У вас подтянется область ротовой полости, у вас укрепится корень языка, и проблем не будет с вашими близкими. И это, наверное, и профилактика храпа. Да. Кстати, участникам нашего эксперимента мы тоже показали эти упражнения. Они с удовольствием их испробовали на себе. И через некоторое время родные отметили, что уровень храпа снизился. Давайте вместе сделаем эти упражнения. Упражнения, которые мы с вами выполним, лучше делать сидя. Я покажу вам стоя. Как раз хорошо. Наши гости сидят, и вы перед телевизором, возможно, сидите. Располагайтесь поудобнее и начинайте делать эти упражнения вместе с нами. Первое упражнение – это дыхание с чередованием ноздрей. Мы закрываем правую ноздрю и вдыхаем через левую. Глубокий вдох на счет 3. Вдох. Вдыхаем, вдох, и перекрываем левую ноздрю, и выдыхаем через правую, выдох. Опять делаем вдох через левую, перекрываем левую и выдох через правую. Цикл – это чередование правой и левой. Вы делаете таким образом 20-30 циклов дыхания. При выполнении такого упражнения нормализуется работа носоглотки и бронхолегочной системы. Второе упражнение. Мы кладем ладошки на живот для того, чтобы это упражнение выполнить правильно. На вдохе мы надуваем живот, вдох.
Переводим дыхание в легкие. Выдох у нас опять идет в направлении вниз. И подтягиваем живот обратно. Повторяем. Это дыхание называется еще диафрагмальным. Мы таким образом тонируем внутренние органы, приводим в порядок диафрагму, что немаловажно для дыхательной системы. И выполнять его нужно 5-6 раз. В реализации наших дыхательных движений участвуют мышцы диафрагмы, мышцы грудной клетки и внутренние мышцы, которые делают вообще возможным сам акт дыхания. Переходим к третьему упражнению. Дыхание очень интересное. Приводит в тонус мышцы гортани. И через некоторое время вы почувствуете, как носоглотка ваша стала дышать лучше. Вдыхаем мы через нос. Выдох мы как будто чуть-чуть сжимаем мышцы гортани и производим шипящий выдох. То есть звук тоже через нос. Нужно потренироваться перед зеркалом. Вы услышите звук моря. Вдох через нос. Выдох через нос, но выпускаем через гортань. Звук шипящий, очень похож на звук храпящего человека, но без храпа. Делаем от 5 до 10 раз. Такое дыхание тренирует гортанные и небные мышцы. Следующее упражнение очень веселое. Мы должны произносить звук «у» протяжно, при этом напрягая мышцы носоглотки и напрягая мышцы подбородочные. Для этого мы губы делаем трубочкой и произносим на выдохе звук «у». При этом сильно напрягаем мышцы носоглотки. Пробуем все. Гудим так 20-30 раз. Выполнение такого упражнения тренирует мышцы гортани и глотки. Следующее упражнение. Наши зрители могут подвинуться на кончик вашего места, потому что руки у нас должны быть сзади. Закладываем ладошки и сцепляем их в замочек за спину. На вдохе мы приподнимаем замочек от ягодиц. На выдохе губы трубочкой, тянемся в потолок и выдыхаем. Продолжаем тянуть губы, но при этом дышим носом. Дышим, Надежда, дышим носом. Тянем так губы, опускаем руки, расслабляем шею. Повторяем еще раз, для того, чтобы вы почувствовали эффект. Такое упражнение влияет буквально на все компоненты дыхательной системы, на воздухопроводящие пути, на мышцы шеи, мышцы грудной клетки и диафрагму. Юля, это лучше утром или вечером делать? Потому что я как-то взбодрилась от этих упражнений. Когда есть время, потому что комплекс, когда вы к нему привыкнете, он займет у вас 10-15 минут. Но вы через месяц почувствуете, как мышцы шеи затонировались, как ваша грудь стала дышать более свободно, как вы начали дышать обеими ноздрями. И ваши близкие почувствовали, что вы меньше храпите. Если делать упражнения регулярно, то через полгода вы вообще забудете о храпе. Игорь, я вижу, ты радостно воспринял эту новость. Красиво очень делал упражнения, да, Юля? Да. Я старався. И будешь делать? Звичайно. Это эффективный и действенный способ борьбы с храпом. Нужно только проявить терпение, и тогда не нужно будет выбрасывать деньги на ветер. Спасибо, что помогли разобраться. Спасибо. Привет, YouTube! Будь внимателен к своему здоровью, а мы всегда подскажем, на что обращать внимание. Подписывайся на видеоканал шоу «Все буде добре» и будь здоров!